перед рыбалкой сама на квок надо настроить кабертон вот примерно так я думаю должен звучать квок как говорит Геннадий Сергеевич звук квока должен быть такой как вроде бы, вы слышите звук вылетающий из вылетающий пробки из бутылки шампанского ну примерно вот так так первый пошел для Ивана палить не это маленький для Ивана павловича ему надо пятерку хвостик от пятерки пятерка Хво... и нам пойдет